7 часов вечера, 7:30 даже. Мой маленький котик решил проснуться. Сладость. Иди ко мне, мой котик. Пойдем в колесо, Шуша. Пойдем. Пойдем, иди ко мне, мой зайчик. Сладкий. Шуш, иди ко мне, мой хороший, маленький. Пушистая лапка. Водичку попить, пушенька. Ты сладость моя, малечка. Так, покушать надо, перекусить. Все, закончилась эта шишечка. Так, а в этой еще что-то осталось. Ты сладкий мой. Грецкий орешек кушает, да ты ж мое сокровище. Покушал, покушал, мое золото. Ну что, пойдем в колесо? Потягушечки. Что, мой маленький? Что, лапкин? Ты сладкий? Что такое? Что такое, лапкин? Голодный. Еще орешки. Иди. Еще орешки, да. Надо открыть. Да, открою. Голодный ребенок проснулся. Идет. Кушай. Ну что, покушал? Наелся? Все, наелся, нет? Сладенького хочешь? Бананку будешь? Смотри, тут бананка, еще ананасик. Будешь? Будешь вкусняшку? Нет, не хочешь? На. Будешь? Не хочешь вкусняшечку? Бусь, возьми ананасик. Да потом спрятал. Все, покушал. Шишечку ищет свою, которую закапывал. Я ее не трогала. Да, она там. Примял ее. Что, собачка там, да? Ты моя любимочка. Котик, красивый хвостик, лапки. Ты мой сладкий. Пушенька.
Мальчик. Любимочка. Да. Любимочка. Сладкий. Мой сладкий покушал, посмотрел в окошко, попил водичку и решил отдохнуть в тазу. Такое вот милое создание. Бусь, ты чудо. Все, баньки. Спокойной ночи, Бусечка.